Ну, зато там фан. На птица, Вот так вот. Прямо у нас на глазах. Стой. Мамочка. Дебил, сука. С кем он? С автобусом, вон там. Автобусом, что Да ли? схуя нас с машины. Он Знаете толк в успешных сделках? Мы знаем толк в рассроченных автомобилях. Именно поэтому По городу на мотоциклах. Им уже неинтересно вообще. Совсем это неинтересно. Более того, они понимают степень рисков и опасностей. Да. Потому что, да, безусловно, не застрахован и на треке. Но в 95 случаях из 100, если ты упал на треке... Они могут... Вот твою мать, ни хера себе, блядь. Охренеть. президент Ирана. Спасибо. И продолжение темы. Разрешите слово Блять! О, боже мой, авария какая. Ира, я перезвоню. Сейчас зажмут между двух фуг, глянь. Ема! Перевернемся. Спускаем. Зерно. Сотрудники сразу же. Можно приглашать? Ни хрена себе. Опа! А вот будут там жить не будут. Я видел. Да, да, Разобраться. Да нет. На самом деле все на совести людей,
Саш, да? Различной военной техники. Добавлю, что свои воинские подразделения на парад в Москву направят более 10 государств. Ёбнутый, что ли? Добрый вечер. Добрый вечер. По-моему, в том году, по РУ-ТВ, если не ошибаюсь, была такая передача вот на эту тему. И Сука, блядь. Эх, ебать его. Ёпрст. Заснял. Нифига он накрашен. Опа! Ебануться! Ебануться! Твою мать! Сука, ты что, охуел, что ли? Смотри, смотри. Пипец. Стой. Ух ты! Когда это было? Ой, сука!
Спаси, ебать его мука. Ты шо? Сиди в машине. Ёб твою мать! Мягко говоря, несколько человек. Да, Владимир, ну еще к другим новостям с Украины. Сегодня Петр Порошенко. Твою мать. Блядь, заебись. Чуть-чуть не рассчитал. Твою мать! Ой, Ваня!